А ну давай. Все, достаточно. Стоит новый натяжитель. Это, со слов владелицы, уже третий натяжитель, который поставили сюда, чтобы победить этот свист приводного ремня. И это на Opel сервисе сделали. Не буду говорить где, но короче. 3 раза менять натяжитель, чтобы избежать свиста ремня. Ремень тоже новый. А все почему? Потому что не туда копают. Помпу тоже будем менять сейчас. А все очень просто. Вот старая муфта обгонная, она просто заклинила. И это вызывает вот такие вот звуки свиста ремня. Вот таким вот нехитрым образом мы это излечиваем. Специнструмент специальный. Шлицевую часть здесь фиксирует. Там внутри профиль. И все это меняется. Сейчас соберем, остановим. Заодно заменим помпу, потому что помпа там потекла. И на ней имеется люфт. Вот она. Ну видно, то есть Антифризик капал. Натяжитель тут уже 3 раза меняли. А что, смысл его менять, если заклинена обгонная муфта генератора. Сейчас еще почистим силовой плюс. И все. И проблема-то на полчаса делов. да, все, включайте. Все потребители. И все. Почему, собственно, решил снять это видео? Да потому что за последнюю неделю, наверное, 2, вот штуки 4 машины приезжали с одной и той же проблемой. После нескольких сервисов не могли найти. Вроде бы вещь такая очевидная, простая. Муфта заклинила, не работает. Неужели этого не знают люди? Причем последний этот автомобиль, Opel, он был в Opel сервисе. 3 меняли натяжитель ремня приводного. Но причина-то была не в нем, причина-то была в муфте. Неужели этого не знали? Это какая-то массовость повальная сейчас. Вот у меня как-то связано это, что ли, я не знаю. Но вот такая вот имеется проблема, которую, оказывается, многие не знают. Теперь знаете.